З 1 жовтня соціальні нормативи споживання комунальних послуг складатимуть на холодну воду 2,4 кубометра на одну людину на місяць, на гарячу воду 2,6 кубометра. На електроенергію та газ запроваджені наступні соціальні норми. по электроэнергии на семью из одного человека 90 кВт-часов плюс 30 кВт-час на каждого последующего члена семьи. Норматив использования газа на отопление составит 7 кубометров на 1 квадратный метр площади. На газовую плиту 6 кубометров, на газовую плиту и подогрев воды 9 кубометров и на газовую плиту І водонагріватель 18 кубометрів. із урахуванням нових соціальних норм житла, а саме 13,65 квадратних метрів на кожного члена сім'ї, і додатково 35. Целых 22 квадратных метра на семью вагомых змін набув и порядок призначения субсидий. Если до 1 октября норма для назначения субсидий на одного человека составляла 31,5 с половиной квадратный метр, то теперь 48,87 восемь, восемьдесят квадратного метра. На семью из двух человек до 1 октября норма составляла 52,5 квадратных метра, теперь 62,52 квадратных метра. С 1 октября субсидия назначается любому члену семьи, зарегистрированному в жилом помещении, на которого открыт лицевой счет. Не будет производиться перерасчет субсидии по фактическому использованию услуг. Субсидия назначается исходя из социальных нормативов. И если на счету остались неиспользованные деньги в результате экономного использования услуг, эти деньги будут оставаться на счету и могут быть использованы в щод будущих плетіжей у постанові. Визначено і новий порядок розрахунку розміру обов'язкового платежу. Якщо раніше мешканці житла платили 10 чи 15 відсотків середньомісячного сукупного доходу, то з 1 жовтня в кожному конкретному випадку здійснюватиметься індивідуальний розрахунок обов'язкового платежу. Він залежатиме від розміру доходу кожного члена сім'ї. приведу два примера. Семья состоит из одного пенсионера, который получает пенсию в размере 2000 гривен. До 1 октября в случае назначения субсидии размер обязательного платежа составлял бы 10%. Теперь по расчете, по формуле, которая также утверждена 409-м постановлением Кабинета министров, размер обязательной платы составит 13%. Второй пример – семья из двух пенсионеров, у которых среднемесячный совокупный доход половиной тысячи гривен, то есть 1250 гривен на каждого члена семьи. При расчете размера обязательного платежа по формуле у них получается обязательная плата 8%. Субсидії, які були призначені до 1 жовтня, перерахують автоматично, окрім субсидії на тверде паливо, що призначається на календарний рік. Спеціалісти нагадують, що мешканці, які заборгували за житлово-комунальні послуги, не втрачають права на субсидії.